Посмотрите на этот костер. Он огромный до этого был. Ой, ой, пар, дым пошел огромный. Подсолнух вообще огромный просто. Сейчас еще подложат. Не снимать. Сейчас. Жарко. Как красиво, реально. Не снимайте, я тебе сказал. Я сейчас тебя снимать буду, понял? Ла? Ой, все, утихает. Да что, я поближе его заснять хочу. Просто огромный был. Ну, конечно, зажечь его не с первой попытки получилось. Муха. Я это все закину в костер. Ой, все, потухать начал. Но ничего, когда уже не будет. Холодно. Ой, ты жарко. Да не снимай, я тебе сказал. А у тебя на ютубе свой канал есть? У меня, да, я выложу туда. Как он называется? Я ни одного ролика не выкладывал, это первый будет. Ну как он называется? Ну пока написано, что там Черемисинова, но я другое имя напишу. Имя и фамилию. А может и само название напишу, какое-нибудь придумаю. Ух ты ж, нифига себе. О, разжечь надо. Да хватит снимать! Хотя толку ты не выложишь на канал. У тебя только канал нету, то что все. Короче, ой. Когда он будет большой, я продолжу. Так, все. Мы разжигли новый костер. Дождик из пепла. Это, по-моему, больше, чем тот был.
Ё-моё. Ну да. Салют, не, я туда подходить не буду. Туда подойдешь сразу градусов 40. Я подальше снимать буду. Потому что я буду телефон свой а у меня резиновый, поэтому он может легко со мной вместе. Господи, там так страшно. Где? Там прям огонь. Ну он огромный, прям как в аду. Что ты делаешь, дурачок? Я вообще-то на канал это выложу. На канал? Да. Вот это я его вокруг где обойду. Он выше даже Киркорова будет. Это твой? Мы точно не в аду находимся? Он, по-моему, согласись, это, по-моему, больше, чем тот был. Да. На этом наше видео заканчивается. Ну, короче, да. На этом моменте видео наше заканчивается. Так что всем удачи, всем пока.